Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, гармонии, баяна и хорошей, доброй песни. Здравствуйте. Сегодня у нас с вами необычная передача. С Сергеем Николаевичем мы давно мечтали снять несколько передач, посвященных лучшим гармонистам Челябинской области и всего Южного Урала. Люди, которые составляют золотой фонд нашего народного творчества, народной культуры. Это Иван Антонович Плешивцев, Николай Максимович Вевчарук, Юрий Нефедович Кузьмин. Кстати говоря, вот сегодняшняя передача и посвящена этому удивительному, интереснейшему человеку. Геннадий Дмитриевич Заволокин любил Юру Кузьмина и специально приехал к нам в Челябинскую область, чтобы заснять первые кадры этого удивительного человека. Кадры, снятые в 1991 году, это первые съемки Юрия Кузьмина. Давно звучало там это, на танцах и зимой, и летом, и в деревеньках отдаленных звучало «Я влюбленный». Крутили ручки патефона, сдували нежно пыль с пластин, и на трибунах стадиона, и на домашней вечеринке. Давно пластинки те разбиты, и патефонов нет в помине, но танго это не забыто, и помнит мать моя до ныне, как на полях горели танки, и как просили по санбатам: еще разок поставьте танго, что танцевали мы когда-то. И вот сегодня мы пригласили в гости к себе детище Юрия Кузьмина, ансамбль, который он создал, которым он руководил и который достиг при нем значительного уровня, ансамбль «Марьюшка» из Магнитогорска. Марина Плотникова, одна из участниц этого коллектива, нас, наверное, представит нам. Да, конечно. Но прежде всего я, конечно, бы хотела представить тех, кто начинал с Юрием Федоровичем. Это Валентина Иванова. Вот в этом году ей будет 25 лет, да, как ты ходишь в этот коллектив? 23. Надежда Лаптева, тоже с самого основания этого коллектива. Ну, а потом Мингалей, я и Людмила. Вот как-то вот так вот по очереди мы пришли. Понятно. То есть вас пригласил он к себе или вы к нему пришли? Ну, вот пусть Мингалей расскажет, как он попал в коллектив. По-всякому. Ну, я где-то в начале 90-х годов, да, отдыхал в профилактории Южной в городе в нашем Магнитогорске. И было объявление, что приезжает ансамбль «Марьюшка» с концертом в этот профилакторий. Ну, я пошел посмотреть. Пришли, как говорится, в зал, сели, сидим, ждем. Зал находился на 3-м этаже. Одна дверь только входная была в этот кинозал. Зал и кинозал это было одно целое, как говорится. И вот когда девчонки прошли там переодеваться, за кулисы ушли, а Юрий Нефедович взял стульчик, сел на стульчик, достал свою гармошку и давай играть и петь со всем, как говорится, со всеми людьми, которые сидели в зале, русские народные песни. Ну, и я в том числе тоже пел. Но когда концерт закончился, все люди выходили снова в эту же одну дверь. А мы сначала пропустили артистов. Они ушли.
А мы потихонечку выходим, и вот Юрий Федорович меня в дверях вот так за руки схватил и говорит: мужик, айда ко мне в коллектив. Я говорю: да нет, не могу, вы что? Я говорю: у меня 3 детей, надо воспитывать, сейчас времени нету, тоси-боси. А он говорит: нет, приходи. Вот он настолько простой человек был, он притягивал к себе, правда? Да, он да, с каждым да, разговаривал запросто, Да. в обнимочку, улыбаясь. Очень скромный человек. Вот я, наверное, не покривлю душой, что вот в него после первых кадров, которые мы вам сегодня показали, которые вышли на всю Россию, влюбились все. Женщины России, все гармонисты. Необычная манера, да, игры, вот это танго. Потому что лучший исполнитель танго, лучшего и не было. И Геннадий Дмитриевич Заволокин говорил, что вот это да, вот это удивил, вот это мужичок с Урала. Я предлагаю еще раз нашим телезрителям посмотреть очередной фрагмент с участием Юрия Нефедовича. Этот фильм снимался в Челябинске в 1994 году. Чуть-чуть качество получше, но посмотрите, как он поет, как люди внимательно его слушают. Простой гармошкой завладел большущим залом. Это любовь, как была на любовь, не похожа. Этот разрыв разве чем-то похож на разрыв? Была еле слышна дальняя песня, и что же? Она умерла, 2 луча в 2 ладони разлив. Была еле слышна дальняя песня, и что же? Она умерла, 2 луча в 2 ладони разлив. Это любовь, как была на любовь и не похожа. Этот разрыв разве чем-то похож на разрыв? Была еле слышна дальняя песня, и что же? Она умерла, 2 луча в 2 ладони разлив. Была еле слышна дальняя песня, и что же? Она умерла, 2 луча в 2 ладони разлив. Итак, друзья, мы продолжаем нашу передачу, и у нас в гостях ансамбль «Марьюшка» из города Магнитогорска. Один простой и хороший вопрос. С чего все началось? С песней. С песни, правильно. Сразу появились и нашлись песни, которые захотелось спеть. А их много, да? И у вас, и у него было. Давайте, наверное, Вот поэтому споем. и споем что-нибудь. Узенький проулочек, ребята идут, гармошку играют, морозку поют. Гармошку играют, морозку поют. Гармошку играют, морозку поют. Маруся, Марусенька, добрая душа, денег ни гроша, зато бабенка хороша. Денег не гроша, зато бабенка
я женился, зачем я дуру брал? Лучше повенчался, с которой гулял. Лучше повенчаться, с которой гулял. Лучше повенчаться, с которой гулял. Горе мое, горюшка в тоске, пойду и пожалюсь в дубовой доске. Горе, горе, горюшка, горюшка, а чем тебе поможет дубовая доска? А чем тебе поможет дубовая доска? А чем тебе поможет дубовая доска? Узенький проулочек, ребята идут, гармошку играют, на русском поют. Гармошку играют, на русском поют. Браво! Вот так весело. Ну вот, Юрий Нефедович Кузьмин, такой удивительный человек. Кем он работал? Он работал токарем. Токарем. Простой работяга. Простым токарем. Но потом, как говорится, он в нашем цехе работал, в том цехе, где и я работал. Он наспор, как говорится, нарезал дюймовую резьбу, 3-дюймовую резьбу с закрытыми глазами на токарном станке. Это специфические термины, может Да. быть, не всем понятно, но это значит токарь очень высокого класса. Да. А вы тоже работали в этом цехе, в одном цехе вы тоже Я только в соседнем цехе, в электроремонтном я работал. электриком? Да. Нет, мастером электроремонтных работ. По ремонту электродвигателей. То есть вот настоящие южноуральские Да, музыканты. а потом он перешел работать Железная дорога. да, на железную дорогу машинистом электровоза. Я когда впервые с ним познакомился, он, ну, конечно же, он очаровал, покорил вообще человечище. Он тихий, спокойный, внимательные глаза, выслушает, всегда поможет. И я помню, Николай Вивчарук, солист Митрофановны из первого состава, он тоже у нас работяга, он у нас сварщик, тракторист. Они поняли друг друга сразу. А что еще интересное вы можете рассказать о нем? Потому что вы-то жили рядом, мы далеко. Вот вы знаете, как интересно у нас проходили репетиции. У него никогда не было плана. Может, где-то в голове-то это и было. Но когда мы приходили, конечно, чаепитие у нас, потому что все с работы приходили, попили чай, и вот Юрий Нефедович начинает играть. Он не спрашивает, какую мы следующую будем песню петь. Он просто начинает играть, и он может общие песни, потом сольные песни, и мы уже сами слушаем, и каждый молча начинает свою песню сольную просто петь. То есть не было такого, что вот давайте вот это, давайте то. Вот как он захотел, и так мы... И репетиции проходили настолько интересно. Во-первых, когда с работы идешь, вот Надя очень любит это говорить, скажи. Иду еле живая, поднимаюсь на 4-й этаж в свой класс. Юра заиграл, куда все делось? Я пошла плясать сразу. То есть сразу же заряд, вот такой вот заряд был, да, с этого все начиналось. И уходили с таким же зарядом с репетиции. Я должен сказать, и коллектив у вас собрался вот по его подобию. Такие же откровенные, простые, легкие на подъем. Как-то мы недавно, в прошлом году, встретились на Бажовке, да, обнимались, целовались, плакали. Вот не поверишь, плакали. Вот честное слово. Вот это вот настоящие люди, и побольше бы таких нам артистов. Давайте послушаем что-нибудь. В памяти Юрия Нефедовича давайте Память. споем песню Давайте. «Ангел». Он очень любил эту песню. Дивный сон вижу я, будто все засияло свету, и над алой зарей поднял ангел меня, и на землю возврата уж нету, и над алой зарей поднял ангел меня. И на землю возврата уж нету. Я лечу над землей, я плыву в облаках,
зари, разбили зари. Райский сад будешь видеть всегда ты, про людей позабудь, твой окончился путь, и на землю уж нету возврата. Добрый ангел, прости, и меня отпусти, ты решить эту можешь задачу. Добрый ангел, прости, и меня разбуди, я пою, я от радости плачу. Добрый ангел, прости, и меня разбуди, я пою, я от радости плачу. Очень душевная, спасибо большое, очень хорошая песня. Такая теплая, добрая грусть. А вы при каком-то дворце культуры в Магнитогорске, да? Как называется этот дворец? Левобережный дворец. Орджоникидзе. Да, имени Орджоникидзе, да. Орджоникидзе. Вы там давно при этом дворце уже, да? Всегда, с самого Всегда, с самого основания. Да. начала. самого начала. Костюмы кто вам шьет? Ой, ну это, конечно, заслуга нашего дворца. Это Все дворец костюмы. культуры, то есть. Да, у нас очень много костюмов. Сегодня, конечно же, мы не можем их показать, а хотелось бы. Вот костюмов у нас очень много, даже сложно сказать. Костюмы нам выписывали с Краснодарского края. У нас была директор нашего дворца, Рытова Надежда Владимировна. И вот при ней нам заказали 2 костюма с Краснодарского края, очень красивые, шикарные такие костюмы. Вот на фотографиях, наверное, Да, где-то я здесь они будут. Да, вот смотрел, есть. тут очень интересные вообще Да. решения. Спасибо огромное нашему дворцу, конечно, вот за это, что мы не обделены в этом. Хорошо. Отлично. Не везде так относятся вот с тепло и с пониманием, что вот есть возможность репетировать. Вы, наверное, ни аренду никакую-то не платите, ничего. То есть можете заниматься столько, сколько нужно. Мы в своем дворце даем 2 раза в год больших концерта. 2 раза в год, осень и весна. Это обязательно у нас. И программы все время у вас новые, да? Вы обновляете Мы стараемся программу? обновлять, конечно, стараемся обновлять. Вы берете теплотой. Это вот видно, что Юрий Искренне. Нефедович Очень заложил искренне. в вас эту вот искренность. Давайте еще раз споем, Споем наверное, что-нибудь. что-нибудь. Споем еще что-то? Конечно. Песня «Наша жизнь». Когда с друзьями соберемся за столом, бокал поднимем за отечество родное, все вместе песню любимую споем, споем все вместе и сердца свои раскроем. Калинку вспомним и шумелка мы споем, про пыль дороги, огонь печурки тесной, а после них заглянем, мы переживем. Или еще какой иной мотив известный, ведь наши песни, как наша жизнь. С утра грустим, а к вечеру смеемся, взлетаем ввысь, споткнемся снова вниз, но с песней никогда не расстаемся. Про Вологодский палисадничек резной, калину красную, твитну черемшину, и про Урал с магнитною горой. И если вспомним про уральскую рябину, И как по жизни мы по городу пойдем, бродить и песни петь мы будем до рассвета. Жизнь, я люблю тебя, весь город подпоет, а сколько песен нами все еще не света. ведь наши песни, как наша жизнь. С утра грустим, а к вечеру смеемся, взлетаем ввысь, споткнемся снова вниз, но с песней никогда не расстаемся.
мы соберемся за столом, бокал поднимем за отечество родное, все вместе песню мы любимую споем. Споем все вместе и сердца свои раскроем, ведь наши песни, как наша жизнь. С утра грустим, а к вечеру смеемся, взлетаем ввысь, споткнемся с соловьи. Но с песней никогда не расстаемся, ведь наши песни, как наша жизнь. С утра грустим, а к вечеру смеемся, взлетаем ввысь, споткнемся с соловьи. Но с песней никогда не расстаемся, но с песней никогда не расстаемся, но с песней никогда не расстаемся. Браво! Дорогие друзья, мне очень хочется, чтобы вы полюбили этот коллектив. И вот этот коллектив, который вы сегодня внимательно посмотрели на него, надеюсь, полюбили, мы обязательно пригласим на концерт во Дворец железнодорожников. В полном составе. В апреле месяце. В полном составе. Ну и главный герой сегодняшней передачи Юрий Нефедович Кузьмин, король танго. Таким именем его наградил и Геннадий Дмитриевич Заволокин, и вся страна его любит, как короля танго. У нас есть песня, которую написала участница этого коллектива Людмила Новикова. Автор, исполнитель. Послушаем, пожалуйста. Ранней весной на заре босоногий мальчишка родился, и в военной суровой поре орденами отца он гордился. На Магнитной горе проживал, комбинат отдал лучшие годы, никогда не грустил, лишь мечтал о счастливой и светлой дороге. Тангом был очарован, танго в ночи, и навеки он был околдован. Танго-король, с ним он жил, умирал, возрождался. Танго-король, с этим танго в сердцах он остался. Пролетают года и века, жизнь бежит родниковой водой, на полях колосятся хлеба, соловьи вновь вернутся весной, где-то танго опять зазвучит, и гармонь запоет, зарыдает, и другой гармонист будет, снова танго споет, заиграет. Танго в ночи, этим тангом был очарован. Танго в ночи, и навеки он был околдован. Танго-король, с ним он жил, умирал, возрождался. Танго-король, с этим танго в сердцах он остался. Вот такой интересный коллектив у нас сегодня побывал в гостях. И, конечно же, нам будет очень интересно, и им будет очень и интересно, и полезно, если вы напишите свои отзывы об этой программе, об этом коллективе. Адрес очень простой. 454-113, город Челябинск, площадь Революции 4, программа «Искры камина».